Почему ребенок 4 годика во время сна жует и скрипит зубами? Так, ну эту тему как-то мы один раз поднимали. Да, и сейчас я вам это объясню. Еще раз, кто этого не слышал. С этим, возможно, кто-то с этим столкнется. Посмотрите. Это, в принципе, очень неприятная вещь. В этом случае идет не приток энергии от предков к ребенку, от родителей к ребенку, от бабушек, дедушек к ребенку. Или они вообще не дают энергию, да? Или еще и забирают энергию ребенка. Так вот, там будут такие тяжи, зоны напряжения у ребенка. И поэтому он вынужден, получается, верхнюю челюсть ему прижимают к нижней челюсти. Вот идет отток энергии. Вот с зубами очень похожая вещь. Там болит там тот зуб, кому присоединен вот этот поток. Надо рассмотреть, кто реально забирает эту энергию из предков, да? Куда энергия у ребенка уходит. И физически это выглядит именно так, что не физически это ребенок зубами скрипит, а на энергетическом уровне, что как тяжи, как канаты идут внутрь, по которым уходит энергия внутрь, вниз к потомкам. Мы несколько раз эту тему поднимали, когда болит какой-то определенный зуб у человека, а в итоге врачи там открывают, там ничего нет, или они его лечат зуб, а зуб все равно болит. И там делают по несколько операций, ищут проблемы, а проблем как таковой нет. И когда подключаешь энергию или даешь обратное движение энергии, все, эта тема уходит, просто уходит. Посмотрите, вот получается, вот этот ребенок 4 года является донором уже для своих или родителей, или предков, там, или бабушек, дедушек. Это очень серьезная вещь, намного серьезнее, может, чем вы ее понимаете. И это самое главное, она в этом случае опасна для ребенка. Разберитесь хорошо, я вам объясню, в принципе, там можно из этого сделать выводы и правильно отработать.